В этот фильтрующий узел встроен структуратор, где с помощью специально направленных магнитов и металлической решетки образуются турбулентные вихревые потоки. На эти потоки воздействует постоянное магнитное поле, которое пронизывает воду. Возникающая сила Лоренца магнитных полей действует на турбулентные вихревые потоки воды, разрушает информационную память воды и межмолекулярные водородные связи возвращая воде ее первобытную оригинальную структуру и повышая ее биологическую активность. Благодаря этим процессам структура воды становится подобной структурированной воде организма человека, которая напоминает структуру кристаллической решетки льда. При заморозке такой воды снежинки имеют правильные симметричные грани. Вода, имеющая ледообразную структуру, входит в каждую клетку нашего организма хорошо ее обводняет, обеспечивая оптимальный ход окислительно-восстановительных реакций, уровень обмена веществ. Для ткани организма структурированная вода – катализатор множества биохимических реакций. Она повышает синхронность и эффективность работы регуляторных систем организма и устойчивость тканей к неблагоприятным воздействиям. В данном фильтрующем узле вода теряет негативную информационную память о пребывании в ней уже удаленных ядовитых и вредных веществ.